Огромная свалка с пищевыми отходами расположилась практически у взлетных полос аэропорта Борисполь. Над ней каждый день кружат стаи птиц, а сквозь эти стаи каждый день взлетают самолеты. Наслед может быть самими непредбачиваемыми. Но безопасность авиапассажиров – ничто, когда горы мусора конвертируются в горы денег. Кто из чиновников крышует незаконную свалку и почему с ней не могут справиться ни руководство аэропорта, ни экологи? Смотрите в нашем сюжете. На этих кадрах птица попала в двигатель пассажирского лайнера. Турбина загорелась мгновенно. Последствия могут быть самыми страшными. Такая угроза уже несколько лет нависает над главным аэропортом страны. А все из-за того, что в двух километрах от взлетно-посадочной полосы аэропорта Борисполь развернулась огромная мусор. Каждый раз пилоты со страхом проскакивают сквозь стаи птиц, которые постоянно кружатся над этой свалкой. В соответствии с требованиями Воздушного кодекса Украины, на расстоянии до 15 километров от аэродрома запрещается открытое складирование пищевых отходов. Уже какой год Государственная авиационная служба Украины вместе с аэропортом Борисполь безуспешно пытается навести порядок. Но все судебные решения в пользу хозяина свалки. Є рішення суду. Ви будете його оскаржувати, подавати все ж таки боротися, так? Да? Обов'язково. Насамперед, аеропорт э, цим займається, і як мені відомо, вони готують звернення до суду. Секретні матеріали решили узнать, Хто зарабатуває мільйони на мусорі, підвергає опасності авіапасажирів. И главное, почему местные чиновники, наплевав на все правила и нормы воздушного кодекса, разрешили развернуть огромную свалку прямо возле взлетно-посадочной полосы. Мы начали разбираться. И оказалось, что хозяйка земли, на которой расположена мусорка, вот эта пенсионерка Анна Галяпина. Но землю у женщины банально украли. Уже много лет владелица почти 9 гектарного земельного пая в Бориспольском районе пенсионерка и ее дочь оббивают пороги госинстанции в поисках справедливости. их земельный пай без их ведома чиновники передали в аренду компании «Экосервис» под мусорку. Земельная делянка в размере 8 гектаров, 76 соток, належит моей маме. Розпаювали, есть на ней кадастровый номер, державный акт, право власності, все есть. Во всіх кабінетах женщина задає один і той же вопрос. На якій підставі, на, на нашій земельній ділянці, на яку є всі про документи, розміщене сміттєзвалище. В Боріспольській районній адміністрації вже давно знають проблемі. Сміттєзвалище в Глибоцька сільська рада. Глибоцька сільська рада. Да. І як вирішить цю проблему? На вашій земельній ділянці. Не повинно. Казалось бы, где, как не здесь, женщине могут помочь решить ее проблему? Ведь это не кто-нибудь, а глава района. Но он отправляет пенсионерку в суд. Женщина уже сыта такими советами по горло. До кого мне писать заяву в суд? На место? Это абсурд. Я уже третий рік с ними сужуся. Мы приходим до вас за допомогою. В больших кабинетах только разводят руками. Едем непосредственно к участнику скандала, владельцу ТОВ «Экосервис» Анатолию Шуляку. Женщину здесь и слушать не хотят. Мол, у них с документами все в порядке. Товариство «Экосервис» написали договор в аренде. В 2002 году оренбует полигон твердых побытовых отходов, который належит КП ЛКХ «Место Борисполь». В свою очередь, «Место Борисполь» платит Дождь бюджету за меня податок податок Прикрывать мусорку никто не собирается. Для того, чтобы все, все эти питания выяснить, и довести стоит до конца, должен быть первичный документ. Это как у на не дание паспорта. существует проект землеустройства. Но все начинается только с проекта землеустройства. Хорошо. Но это всего лишь байка, которую хозяин свалки постоянно рассказывает пенсионерке. Те, що у даної жіночки немає якогось правоустановчого документу, але є вже акт на право власності, зовсім не говорить про те, що вона якимось чином може бути причетна до чогось або що вона не належний набувач цієї земельної ділянки. Ми їдемо непосредственно карендадателю, комунальне підприємство, виробниче управління комунального господарства. Про то, что они отдали в аренду чужую землю, здесь якобы никто не знает. Я хочу узнать на подставе каких документов, когда эта земельная делянка является моей властностью. до организацию, которую вам давали, и нам давали. Дальнейшее развитие разговора без комментариев. Анатолий Иванович, я вам покажу, вот это, что в том прокурор выдал. Вот это вот. Вот тут наша земельная делянка, там ваша. У коммунального предприятия, как и у хозяйки, тоже есть документы на эту землю. Утверждают, взяли государственную землю в аренду у районной администрации. Но на то, что эта земля уже была распаевана между людьми, никто не обратил внимания. Получается, что один участок имеет двух собственников. Не виключаю, що е, колись на одній із сесій районної ради було прийнято абсолютно незаконне рішення щодо того, щоб передати певну частину земельної ділянки, яка належить даній жіночці, якимось юридичним особам. Так хто же прав і кому на самом ділі принадлежить земля? Щоб отримати ответ на этот вопрос, показуємо юристу документи обеих сторон. жіночка, вона абсолютно повноправна власниця цієї земельної ділянки, відповідно до необхідних документів, а саме акт на право власності.